Почему идея использовать петлю глиссона не является самой здоровой? Кто не в теме, петля глиссона – это такая штука, за которую люди подвешивают себя за голову. Она цепляется на голову, там, под подбородком, под затылком, и человек подвешивается, и очень часто подвешивается так, что у него даже ноги не достают до земли. И значит, в чем здесь проблема? Вот если посмотреть на позвоночник, то можно заметить, что у нас позвонки от верху к низу увеличиваются пропорционально нагрузке, которую они носят на себе. То есть вот эти вот в шее они такие мелкие, внизу в пояснице крупные. И точно так же пропорционально увеличивается прочность связок, которые удерживают эти позвонки на месте. И когда мы просто ходим, да, в вертикальном положении, там стоим, сидим, то здесь все закономерно. Да? Чем больше нагрузка, тем больше структура, которая эту нагрузку держит. Когда человек подвешивается за вот эту петлю, то происходит распределение пропорций, это переворачивается. Получается так, что там идет сила такая растягивающая, да, позвоночник вытягивается, и при этом на самые слабые участки приходится самый большой вес. И сюда же еще добавляется вес ног, который при обычной жизни никак не действует на позвоночник, да, когда вы ходите там, так как ноги они уже находятся ниже. И чем это потом заканчивается? А тем, что когда вы вот так агрессивно растягиваете шею, связки вот здесь, они растягиваются и возникает нестабильность в шейном отделе. И потом, когда вы вылезаете из этой петли, получается, такие состояния возникают, что человек теряет сознание на ровном месте, там головокружение испытывает, головные боли. И застабилизировать потом это не так просто, как было растянуть. Нужно носить всякие воротники, корсеты и прочую шляпу. Поэтому стоит 100 раз подумать, ведь есть же более щадящие способы расслабить мышцы. Цель-то какая у этого подвешивания? За счет вытяжения немножко избавиться от мышечного тонуса и получить временное облегчение. Но это временное облегчение, потом за него придется расплачиваться серьезными проблемами. Поэтому гораздо лучше использовать какой-то мягкий массаж, самомассаж, небольшие, не по большой амплитуде растяжки. Вот эта петля достаточно экстремальная штука. Вы, конечно, если хотите, можете попробовать, но знайте, что это небезопасно. И все, что я сейчас говорю, это не из научных статей, там, кто любит вот эту всю тему доказано, не доказано. Может быть, кем-то и доказано, но я это рассказываю, потому что я видел это своими глазами. Приходил ко мне парень, который занимался тяжелой атлетикой, испытывал какой-то дискомфорт в шее, начал висеть в этой петле, и как это часто бывает, чтобы 2 раза не делать, он сразу делал все по максимуму. И в итоге вот как раз столкнулся вот именно с этим. Потом стало темнеть в глазах, потери сознания, сделал МРТ, а у него там вот так они ездят в одном сегменте. Позвонки относительно друг друга смещаются, и вот эта срезающая сила зажимает сосуды, и все, и капец. И мужик начал очень интенсивно страдать. Эти проблемы, они, конечно, не обязательно возникнут. Я сейчас говорю просто о риске, который присутствует. Скорее всего, есть люди, которые висели и висят в этих петлях, и ничего плохого с ними не случается. Возможно, они тренированные, спортсмены, подготовленные, имеющие хороший запас прочности. Но если вы будете за ними повторять, то помните о том, что это чревато. Я не даю никаких советов, решения принимать будете сами. Я просто озвучил свои мысли, так сказать, информация к размышлению. А дальше делать это или не делать, решайте сами.